Gun of Day. И это конец пуша 10 тысяч. Ну, начало пуша 25 тысяч. И у меня только что была камера включена вовсю. Ну, неважно причина, почему я перезаписываю теперь все. 7 минут просто. Я не понимаю просто, почему эта гребаная камера была включена. Ну все, мне приходится перезаписывать из-за этого. Я не собираюсь монтировать, потому что тогда видео выйдет через минимум час, а так оно быстрее намного выйдет. Да идите нафиг. Вот меня бесит это. Миньон просто гений. Ну, меня, естественно, все хотели убить. Ну что, начало нового пуша. Всех сейчас, думаю, всех на 140 кубков апать, а дальше посмотрим. Поехали. Ну, на Фрэнки есть. Короче, я так решил, я сейчас иду в клуб искать себе тиммейта. Опа-на. Еще 140 кубков, 190. Ну, больше 10-го ранга. Кстати, я нашел тиммейта. О, давай. Я уже написал ему это. Вот его ММА и лайк. Одно левое. Ну, в принципе, чел нормальный. Он нормальный. Ему 14, мне 10. И он не осуждает за возраст. Это меня радует. Вот это нормальные люди. Да. Да. По частям. Вот таких я уважаю. Ладно, поехали дальше. Тиммейту надо что-то быстро мигом сделать. Я ему сказал, ну тогда пока что в соло. И потом после, когда он что-то сделает, уже пригласит. Ну, буду его ММА звать. Пока что я в соло. Хочу одну каточку для вас записать. Походу коротенькая будет каточка. А, нет, я думал, сейчас он меня убьет. А он, наоборот, чуть не сдохает от меня. Нет, пожалуйста. Что? Ну, ладно. Юрий готова на базу. Биа тоже качаем. Кстати, сейчас я апаю колет. И, кстати, я апну 11 тысяч уже. Это будет просто последняя. Ну, короче, сейчас я апаю коллекции заканчиваем, потому что не знаю, как на камере, но в телефоне темно стало. Из-за того, что 5% осталось. Блин, не хочется заканчивать. Ну ладно. Придется. Так, как жизнь такова, какая она. Что? Я их больше сношу? Я думаю, не восстанавливает ХП. Я гаджет нажал, чтобы восстановить ХП. Блин. Ладно. Что мы сейчас им сделаем, я не знаю. Сейчас мы как что ли, как профи начинаем. Я не успел даже подлететь. Смотри, сейчас дизель полетят. Бедненькие. Обидели. Ладно. Ща. Блин. Я сейчас докачаю колет. Да боже, бесит. Я сейчас докачаю колет. И тоді Блин, ну я не хочу прощаться с вами. Ну, он прочитал.
Я ее уронил. Ой. Блин, у меня гаджет фигня. Мне не нравится этот гаджет. Да, этот гаджет, чтобы сместить больше. Я в нем выставилась. Ой, ульта сама использовалась. Так он на меня сиганет. Угу. Я просто наугад буду кликать. А как убрать это? Я первый раз вижу, чтобы этот телефон так делал. Надо наказать его. Он своего чьей-то банки. Да идите нафиг все. Мы 5-е место. Ладно, сейчас скажу уже. Ну все, в принципе, надо прощаться. Пока. 9 часов. Пока. 9 часов. Я кидаю ему в дом. Буду видос. Уже в видео показал. Ну, кстати, не ак. YouTube канал. Говори название. KPI. Если ты это смотришь, естественно, я тебя выбираю. Ты мне помог сейчас так накачаться. Я что, как крыса, не буду тебя пиарить? Если ты попросил. Я тебя пропиарю. Спасибо за помощь, потому что если ты реально досмотришь до конца, то просто ты топ, чё. Я на тебя подписался. Ты там увидишь. Ну, посмотрим. Он на меня подписался. У меня уведомление должно прийти, кстати. Да, мистер Бум. Подождите. Я с ним уже договорился, и он меня сам попросил пропиарить его канал. Все бомбезное и взрывное на моем канале. Подписывайтесь на мистер Бум. Вот ник мистер Старбум и еще мистер Бум 955. Подписывайтесь на него, я сейчас тоже подпишусь. Я не буду удалять подписку, как только видео закончу. Ну, всем спасибо за просмотр, пока-пока. И, кстати, сегодня за этот день я где-то апну 5000 вне видео и в видео. Подумаешь, 5000 кубков за день. Внулся. Ладно, всем спасибо за просмотр, пока-пока.